Так, всем привет. Сегодня я вам буду рассказать про эту машину. меня видео просто нечего буду, я их буду все машинки буду по очереди смотреть, их доп... докининговать. И вот сейчас машинка, эта машинка сейчас в обзоре. Спросите меня, что так темно. Вот так. Это машина Чайка. Она называется Угас. Глаз 13 чайка. Такая чайка. Вот, что она не сделала. Я, наверное, она посажена, прям в хлам. Я с ней так долго ничего не буду делать. Потому что я все с ней сделал. Посадил, сделал беленькие арки, ретро-колпаки. Занижена красная тренировка, как красная тренировка ретро. Облицовка такая беленькая, концовка так открывается не знаю покажу что сейчас как я сажал давайте сейчас вам покажу так вот это сейчас включу Ручки. Перед обыкновенно. Так. Все, дверь открываются. Вот дверь открывается, все обыкновенно. Просто приклеиваю трубочку. Так она ездит. На посадке. Руки я зад заметил. здесь обрезал. И поставил так колеса. Просто моторчик снял. Вот. Так, все, ездить вот так. Здесь сабики старенькие, такие. Так, и все. Такая ретро-машинка. Сейчас давайте. Сейчас ее соберем. Так я забираю ее легко. Сейчас я соберу. Я должен на камеру снимать, чтобы все было видно. Вот, вот так. Вот такая машинка. И следующая машинка будет, наверное, тот мой спорт SLS AMG. SLS B. SLS B. SLS B. AMG. B. Такой спорт карта, у которого вверх эти двери открываются. Будет потом про него рассказывать. Вот я вот какого-то динамиковал, может там что-нибудь надо подинамиговать на чайке этой. Ничего не так прям четко выглядит. Так. Такую вот сейчас смотрю на нее через полку. Такое четко лежит прям, Такое четенькое приор. Чайка. Может уже скоро пойду обнову покупать. У меня деньги уже есть. Вот. Ну, так я не могу, не, по, не могу никак с ним сходить купить. Вот, тогда я уже деньги накопил. Все так офигенная чайка все так ладно так, ладно всем короче пока подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки ставьте лайки за эту чайку всем пока